В этом доме самый читерский отстрел, который в принципе есть в этой игре. И если вы заметили дом с такого расстояния, считайте, вас уже нет. Ведь пока вы видите это, хозяин дома уже целится вам в башню. Я потратил 50 часов реального времени, перестроил кучу домов и сотни концептов, чтобы достичь идеального баланса. Удобная стартовая кибитка, продуманное расширение дома, впечатляющий внешний вид, а также лучший отстрел за последнее время. И это даже если не считать того пикселя, который вам позволяет стрелять через текстуры. Я покажу полное поэтапное строительство дома, а также расскажу обо всех его фишках и особенностях, включая секретные нычки, в которых ты сможешь сохранить свои ресурсы, даже если тебя зарейдят. Весь дом можно построить от одного шкафа, а значит, каких-то особых знаний в строительстве вам не понадобится, только это видео. Дом строится в 4 этапа. Начальный этап вы уже видели. Второй — это такой двухэтажный домик с выходом на крышу и 2 входами в дом. Третий этап не нуждается в представлении, ведь с этого момента вас будут ненавидеть абсолютно все. Ну и заканчивается все аккуратным компаундом. Турельный отстрел, большие печки, просторная лутовая, комбат спавна, ловушки, ветряки, ПВО и я, который покажу тебе все это изнутри. Этот дом максимально удобен для выживания. И с какой бы стороны вы ни подошли, у вас будет вход на территорию. Всего таких входов у этой базы 6 штук. И сбоку от каждого входа находится такая турель с гантрапом. И даже если случилось так, что у вас начали рейдить через двери, то тогда в дело вступает уже вторая турель, которая смотрит на эту самую дверь. И прямо между этими турелями находится один из входов в дом. Если пойдем дальше, то увидим еще один выход из территории. В этом доме можно прям с любой стороны выходить. И слепых мест под этим домом просто нет. Можно убивать даже тех, кто у вас вдоль забора будет бегать. Само собой, на дальние расстояния тоже можно стрелять. А также контролировать тех, кто будет сидеть у вас с двушками. От этого отстрела, который у вас здесь есть, прям не спрятаться. Так что подсидеть вас в этом доме весьма призрачная перспектива. Все турели на территории защищены сетками. И построено все это дело по принципу трехсторонней симметрии. Также у вас на территории есть 3 большие печки. И если случится так, что вас начнут рейдить через высокие стенки, вот эти деревянные, то рейдеры не смогут пройти дальше, пока не сломают и большую печку. Это достаточно сильное дополнение к дому. А знаете, где еще используется такая крутая фишка с печками? В моей новой, уже 15-й приватной базе на бусте. И чтобы забрать с нее все ресурсы, придется выложить больше 80 ракет. Я запихнул в нее нереальное количество различных бункеров. Внешние, внутренние, да на любой вкус. Open Core, контрящие турели, один из лучших отстрелов, и все это по подписке ценой в 2 бакса. За подписку ты получишь доступ ко всему, что я туда публикую. А это уже ни много ни мало целых 15 приватных баз. Ссылка будет в описании. Подписывайся, ты не пожалеешь. Касаемо печки, даже если ее сломать, это сделает только хуже тем, кто будет вас рейдить. Потому что в них начнут стрелять сразу 2 турели, которые находятся за сетками. А за зеленой дверью был подъем сразу на отстрел. Лично мне очень нравится территория у этого дома. Каждый клочок пространства используется по максимуму. Вход в дом осуществляется через печку. Здесь же находится такая простенькая ловушка. И вы только посмотрите, сколько дверей у меня здесь натыкано. Да еще и турель на все это дело в конце смотрит. На этом этаже всего 2 лутовые, в каждой по 6 ящиков. И они находятся на таком расстоянии друг от друга, что сразу 2 сплэшем сломать не получится. А здесь у нас находится еще один выход из дома с такими же гантрапами. Ну и как вы уже поняли, у нас 2 выхода из дома, и турель, поставленная в этом месте, контролирует оба этих момента. Если мы поднимемся выше, то обратите внимание, что здесь у нас тоже огромное количество дверей. Справа у нас находится выход на отстрел, слева тоже у нас выход на отстрел, а по центру располагается комбат спавн. Также очень важный момент, у нас 2 выхода на отстрел, и оба этих выхода контролирует вот эта турель. А сбоку от нее вот в этом месте за 2 окнами находится большой аккумулятор. Как все подключать, расскажу уже, когда строить будем. Ну и вы просто посмотрите, какой топовый отстрел у меня получился. Слепых мест под этим домом просто нет, а вот эти крыши позволят комфортно стрелять с положения сидя. Ну и само собой, пик на крышу тоже предусмотрен. И знаете, что самое классное в этом отстреле? Это то, что отсюда вы можете контрить сразу 4 входа на территорию. Причем у вас открывается такой пиксель, в который вас будет весьма сложно перестрелять. А если вас начнут рейдить через забор, то я вам там показывал, это будет для них очень сложно. И вот смотрите, я вам сейчас показал, как я пикаю сразу на 4 входа в дом. Но это только с одной стороны отстрела, а у вас таких сторон еще 2. Чувствуете, насколько это имбовый отстрел? И еще держите у себя в голове тот факт, чтобы такой построить вообще не
нужно напрягаться. Плюс ко всему я предусмотрел такой быстрый спуск в самый низ, который ведет на первый этаж и, собственно, на улицу. Это вам весьма сильно поможет, если нужно будет кого-нибудь быстренько залутать. И теперь давайте уже поднимемся на самое имбовое место в этом доме. Это его крыша. Здесь у вас находится 3 выхода на отстрел, а также место для коптера, чайварилки и 3 ветряка с турелями. Ну и само собой вот такой вот читерский пиксель. То есть забирайтесь на эту крышу, смотрите, где там кто бегает, а потом садитесь в этот пиксель. Если вас по каким-то причинам отсюда смогут убить, то можете смело репорты откидывать, потому что убить вас типам без софта будет почти нереально. Вот смотрите, качество объектов я выкрутил, и именно так будут видеть вас ваши враги. Я играю на максимально возможной графике, и у меня такое появляется, когда я отхожу на 40 метров от дома. То есть, какие бы компы не были у ваших врагов, вас в этот пиксель нереально увидеть. Я прямо чувствую, это новая мета отстрелов в этой игре. Если не пофиксит, конечно. Ну и теперь давайте спустимся в самый низ нашего дома. За МВК двери находятся 2 электрические печки, а также гантрап между ними. Если спустимся, на нас сразу будет смотреть турель. К слову, турели в этом доме 12. Ну и самый первый этаж этого дома — это ваша стартовая кибитка. Здесь же находится нелутаемый шкаф, его обслуживание перед вами. Но даже это еще не все, что я вам хотел рассказать об этом доме. Помните, я вам показывал отстрел? Так вот, весь отстрел питается от дома с помощью такой вот соломы. То есть вы абсолютно в любой момент можете сломать эту солому и поставить полноценный мультишкаф к дому. Это вышка, я считаю. Ну а перед тем, как я покажу вам строительство, хочу порекомендовать крутую игрушку Warface. В Warface начался новый сезон Биоген 12. В нем вы окунетесь в атмосферу научных лабораторий и экспериментов, столкнетесь с новыми вызовами и станете частью сражения за выживание. Для максимального погружения в атмосферу обновления в игре появилась новая PvP-карта. Лаборатория в режиме Блиц, где тебе встретятся не только загадочные установки и приборы, а также и локации для ведения ожесточенных перестрелок. Для победы в этом режиме потребуется либо взорвать, либо разминировать взрывчатку, ну или ликвидировать команду противника. Помимо этого, в новом сезоне тебя ждет боевой пропуск, где в качестве награды ты сможешь получить топовые пушки, стильную броню авангард, скины на девайсе, брелоки, достижения, и это все в уникальной стилистике обновления. Кроме того, начнется новый сезон рейтинговых матчей и новый сезон PvE, играя в которые ты также будешь получать награды. Warface — это уникальный мир, где каждый игрок получает незабываемый опыт, играя в любой режим по душе, будь то PvP или PvE. Не упускай момент, спеши принять участие в новом сезоне популярного шутера Warface. Все крутые подарки будут ждать тебя по ссылке в описании. Как всегда, я сразу рекомендую накинуть будущий план фундаментов дома. Сегодня у нас дом полностью состоящий из треугольников. С целью экономии МВК центральные треугольники я рекомендую апнуть в металл. Далее по окантовке добавляем уже МВК, и все остальное уже делаем железное. Это первый ролик, где я вам покажу сразу 2 стартовые кибитки у этого дома. Бомжиный вариант и более дорогой. Я буду улучшать сразу в конечный вариант. Вы же можете поначалу делать все из камня. Обратите внимание, для того, чтобы шкаф был нелутаемый, его нужно поставить внутрь проема для треугольного люка и потом закрыть окном. И сейчас я вам покажу полную расстановку бомжиного варианта. По итогу у вас здесь будет 2 больших ящика, 1 печка и 1 спальник. Это на тот случай, если у вас прям вообще ресурсов не будет на старте. Но, как видите, даже этого для первоначального развития более чем достаточно. Если вас играет больше или у вас хорошо сложилось начало вайпа, то тогда сразу пристраиваем еще одну комнату. И с этого момента получается уже 2 двери до шкафа. В этой комнате у нас будет располагаться все для более комфортного выживания. Как всегда, свет я добавляю для вашего удобства. Здесь у нас будет находиться еще 2 больших ящика, первый верстак, 3 печки, а также 3 маленьких ящика и 2 спальника. Снаружи все это дело будет выглядеть именно так. И даже втроем в такой кибитке получится комфортно выживать. Если захочется поставить дополнительные двери, без проблем ставьте. Далее застраиваем еще одну комнату. Но только здесь же у нас будет выход на 2-й этаж, так что случайно не застройте его. Ну а дополнительные печки для плавки металла можно поставить прямо здесь. Или вместо них можно поставить новые бочки из DLC. Если у вас их нет, то заходите на наш проект Rastrum. Недавно на него добавили новый плагин, позволяющий крафтить все платные предметы из DLC. Для этого просто прописываете команду DLC в чат, и она открывает крафт-меню с недоступными вам предметами. И в связи с огромным онлайном на наших серверах, скоро мы откроем новый сервер. За полной информацией и коннектами переходите по ссылке в описании. Далее смотрите, очень важный момент. Слева от нашего спуска ставим проем для двойной двери, а уже справа делаем подъем уже на 3-й этаж. Нужно это по большому счету только для того, чтобы хоть иногда туда вылезать и отстреливаться. Лично мне кажется, именно такое поэтапное строительство этому дому подходит больше всего. И сверху, и снизу просто ставьте двойные двери. Снаружи получается такая история. Этот дом практически полностью симметричный. И слева, и справа мы устанавливаем оконные проемы. Потом по бокам от этих проемов устанавливаем
ставим фреймы для двойных дверей. И далее можно все накрывать потолками. Когда у вас уже появятся такие нормальные ресурсы, все здесь лучше, конечно же, апать в металл. И не забудьте хотя бы деревянные решетки поставить на окна, чтобы к вам никто не залез. А чтобы забираться домой, можно просто поставить соломенную крышу. Снаружи все должно выглядеть именно так. Кто-то из вас, возможно, скажет: смотри, Goodjoint, у тебя там окна, а это значит можно использовать как первоначальный отстрел. Конечно, можно, только не на долгосрок. А то сами видели, что только что произошло. Поэтому, как только появляются ресурсы, снимаем эти деревяшки и начинаем застраивать нашу будущую лутовую. Здесь по итогу у вас должно уместиться 6 больших ящиков. Если у вас есть DLC с бочками, то, конечно же, здесь можно поставить и бочки. Но так как я человек простой, я устанавливаю обычные ящики. Ну а чтобы это было удобно делать, просто ставите ящик, запрыгиваете на него и с него устанавливаете все ящики. Получится даже у тебя, я уверен. И с другой стороны, где у нас такой же оконный проем, мы делаем абсолютно все то же самое. С вашего позволения я ускорю этот момент, а то сами понимаете. Я думаю, вы и так поняли, как там все ставится. И с этого момента этими лутовыми уже можно пользоваться. Теперь наша задача скрыть все МВК, которое у нас выглядывает на улицу. То есть мы должны сделать так, чтобы до нашего мейна было как минимум 2 стенки. А в этом как бы ничего сложного нет, просто видите МВК и ставите буферки. Делать я это рекомендую именно сейчас, потому что как бы домик уже не маленький становится и зарейдить его прям хочется. Единственное исключение — это задняя сторона дома. Здесь в будущем у нас будет подъем на самый отстрел. А значит, здесь мы добавляем только слева буферку и справа. Посередине пока не нужно ничего добавлять. Ну и когда вы все сделали, можно на спокойничах все улучшать в металл. Я специально делаю этот металл черным, чтобы вы видели, что мы сейчас понастроили. Если у вас на этом этапе кончились ресурсы, временно подниматься можно с помощью соломенной крыши. Но я использую креативный сервер, у меня всегда есть ресурсы. Поэтому я сейчас вам покажу, как строить вход в дом уже полноценный. Лично мне не западло подниматься через маленькую печку. Если вам она не нравится, то можете реализовать подъем через обычную лестницу. Один вход мы сделали, а у нас как бы 2 входа в дом. Поэтому с этой стороны мы делаем абсолютно все то же самое. Но теперь смотрите, это лично мое наблюдение и мой вам совет. Дом уже оброс дополнительными стенками по бокам, а значит, я бы рекомендовал на этом этапе уже внутри все заставить дверями. Потому что на данном этапе в стену вряд ли будут рейдить, скорее всего по дверям. Вот, сами посмотрите, кто осмелится в начале вайпа. Поэтому если нет гаражек, то хотя бы обычные двери. Теперь мы приступаем к грамотной застройке уже 3-го этажа. Вот здесь у нас спуск на этаж ниже, помните, мы делали? И прямо справа от этого места у нас находится аккумуляторная комната. Она у нас будет находиться за 2 окнами. Если хотите, можете спрятать его, как я на бусте показывал. Но я бы и так на самом деле оставил. Теперь здесь главное не ошибиться. Сначала добавляем по одной стенке слева и справа. Потом около этих стенок добавляем проемы для двойных дверей. И далее по центру между ними делаем заготовку для нашей комбат-комнаты. 3-й этаж этого дома очень важен для онлайн-защиты. Поэтому не скупитесь на то, чтобы улучшить его в металл. Единственное, что здесь можно оставить в камне, это фреймы. Двойные двери пусть открываются наружу. В самой комбат-комнате у вас будет находиться 2 кровати, а также 2 маленьких ящика. Я бы мог здесь сделать комбатерку с локером, но не стал. Потому что так этот основной комбат-спавн становится менее защищенным. Также смотрите, первая турель, которая у вас появится в доме, должна стоять именно здесь. Во-первых, близко от аккумулятора, а во-вторых, будет контрить выхода на отстрел, ну и кровати ваши, само собой. Снаружи с 3-м этажом должно выглядеть именно так. Теперь смотрите, вот одна широкая сторона, вот вторая широкая сторона и вот 3-я. Именно с этих сторон мы и будем строить наш имбовый отстрел. Строится он таким образом, как я сейчас показываю на видео. Если высокий фундамент у вас будет не ставиться, то просто ставьте низкий и накрывайте полустенками, чтобы получилась как бы имитация высокого фундамента. Здесь я рекомендую все улучшать в металл, потому что именно на этих блоках будет держаться наш отстрел. И моя задача сделать так, чтобы он от заплева ракет не рассыпался. Если что, можно и в камень, конечно, поначалу улучшить, но потом обязательно в металл. Ну а крышу для пекания можно, конечно, оставлять каменные. Они нужны только для более удобного отстрела. Обратите внимание, что вся эта пристройка, которую мы сейчас сделали, будет гнить. Ее нужно соединить такими квадратными фреймами. Я бы советовал оставлять в соломе. А потом уже перед выходом спать просто сломать и поставить мультишкаф дефолтный. Внимательно застраивайте отстрел так, как это делаю я на видео, чтобы у вас получилась как бы такая стрелочка. И не забудьте сюда поставить треугольник для будущей турели. Если вы захотите поставить его потом, то уже не получится. По любым вопросам по этому дому или по любым другим домам с моего канала можете обращаться в мой Discord. Я или моя команда помощников вам обязательно поможет. Смотрите, здесь нужно поставить фреймы обязательно, но только не в этом месте, где я сейчас поставил, а именно на те треугольники, которые находятся дальше от дома. Нужно это для того, чтобы вы могли поставить на них потолки и сделать
себе здесь нормальный выход. Ну и само собой, чтобы у вас потом тот читерский пик был. А то, если по-другому сделаете, у вас на него стабильности просто не хватит. Ну и потом в будущем на это место устанавливаете турель. У вас должно получиться именно так, как у меня на видео. Я вроде подробно рассказал, проблем возникнуть не должно. Теперь покажу, как внизу грамотно все застроить. Внизу по бокам ставим сетчатые двери. Здесь по центру устанавливаем турель, ее уже можно подключать. А здесь ставим бойницы, которые будут расположены с внутренней стороны. Если во внешку поставите, то у вас там углов меньше будет. И тогда, может быть, у кого-то и получится вас подсидеть. Дом у нас имеет трехстороннюю симметрию. А значит, с оставшихся двух сторон мы делаем абсолютно все то же самое. Это, наверное, самое сложное, что есть в этом доме. Но вы сами видели, сложного так-то ничего и нету. Самое главное, начать строить на правильном месте. Ну а по рельефу, я думаю, проблем не будет. Сами видите, дом достаточно узенький. Да и плюс разница фундаментов никакой особой роли-то и не играет. Все перепады можно нивелировать маленькими полустенками. Готовый отстрел должен выглядеть именно так. Обратите внимание, мы сейчас добавили еще две части отстрела. Но они у вас будут гнить, если вы не поставите такие квадратные фреймы. Как только вы их поставили, значит эти отстрелы у вас теперь запитаны от основного шкафа. Сейчас я покажу, как строить самый дефолтный мультишкаф к этому дому. Но вообще здесь можно поставить абсолютно любой мультишкаф, который тебе нравится. Бункерный, дисконнектный, все вместе, без разницы. Смотрите, сейчас у меня шкаф не ставится. Я ломаю те соломки, которыми у меня соединен отстрел. И после этого шкаф спокойно ставится. Закрываю его двумя оконными проемами. И вот у меня получился самый обычный мультишкаф на 7 ракет. Здесь можно какое-то хитрое соединение сверху сделать, а можно и вообще не париться на самом деле. Просто улучшите эти фундаменты в металл, чтобы вам их не выдолбили. И таких шкафчиков можно поставить еще 2 штучки. Теперь смотрите, в этих местах нам нужно построить отстрел. Начнем с центральной части. По окантовке ставим оконные проемы, здесь не ошибетесь. Далее ставьте потолки так, как это делаю я на видео. Это очень важный момент, как может показаться изначально. Потому что если поставите не туда, то тогда у вас пиксельного этого отстрела читерского не получится. Сами оконные проемы и потолки улучшаем в металл, а фреймы улучшаем в камень. Двери ставьте так, чтобы они закрывали щель, которая у нас появилась сбоку. Ну и бойницы устанавливаем по вкусу. Дом у нас имеет трехстороннюю симметрию. И с оставшихся двух сторон мы делаем абсолютно все то же самое. С вашего позволения я ускорю этот момент, и я думаю, вы и так все поняли. Ну и почти когда весь отстрел у вас готов, дом должен выглядеть именно так. Помните, на отстреле у нас был фастовый спуск в самый низ. Сейчас мы грамотно его застроим. Подниматься в этом месте мы будем через гантрап. Устанавливаем треугольный люк, и с этого треугольного люка устанавливаем 2 локера. Как только их поставите, закрываем полустенками и бортиками. Когда все улучшите, люк, на котором мы стоим, нам уже не нужен. Поэтому снимаем его и ставим повыше. И, как видите, достаточно удобно всем пользоваться. И чтобы забрать ресурсы с этих шкафчиков, придется потратить как минимум 7 ракет, если вообще найдут все это дело. Вот такой вот спуск и нычка в одном флаконе. Теперь давайте уже сделаем сам непосредственно читер-пик. Для него нам понадобится здесь побольше стабильности. Чтобы стабильности вам хватило, внизу нужно поставить проем для двойной двери. Сделать это нужно со всех 3 сторон нашего дома. Везде все одинаково, опять же таки я ускорю, я думаю, вы и так все поняли. И теперь, когда стабильности вам уже на все хватает, вы устанавливаете треугольные крыши на эти места с каждой стороны. Ну и когда с каждой стороны вы поставили такие треугольные крыши, между ними также остается такое вот пустое пространство. Именно сюда мы и ставим тоже треугольные крыши. Надеюсь, я заслужил ваш лайк за то, что вам показал такой читерский отстрел. Мое мнение, это самая сильная фишка на данный момент. Надеюсь, не пофиксит в ближайшее время. Ну а чтобы было удобно пикаться здесь со всеми, лучше постелить сюда ковер. Тогда у вас не будет никаких перепадов и стрелять будет комфортнее. Но это еще не все, что нужно сделать к этому дому. У нас же еще территория с 3 печками должна быть. А это я демонстрирую вам, как все работает. У меня, если что, максимальная графика. Ну и теперь давайте сделаем маленький, аккуратненький компаунд к этому дому. Здесь ставим квадрат, от него ставим треугольник. И далее застраиваем так, как это делаю я на видео. В этом как бы ничего сложного нету. Сложности пойдут потом. В металл улучшать смысла нету, поэтому оставляйте все в камне. На один такой треугольник вам понадобится 1 соло-дверь, 1 двойная и 1 бойница вертикальная. То есть, чтобы построить всю территорию, просто умножайте все это на 6. Ну и теперь самое запарное в строительстве нашего компаунда — это установка большой печки. Почему она запарная, спросите вы? Потому что большую печку недостаточно просто поставить таким образом, как я сейчас сделал. Через нее можно будет пробегать, а это меня не устраивает. Для этого повторяем те же движения, что и делаю я. Сначала с помощью фундаментов я делаю небольшую окантовку. Вам нужно сделать то же самое. Далее добавляю 2 треугольных фундамента и устанавливаю
устанавливаю маленький бортик. Вот еще раз сверху показываю, чтобы вы не забыли. Далее встаем по центру бортика и убираем его. Потом делаем один маленький шаг вперед и берем в руки большую печку. Наша задача, чтобы синяя текстура большой печки была максимально близко к квадратному фундаменту, который находится справа. Если вы поставите печку так же, как это сделал я, то тогда пройти нигде нельзя будет. Что-то мне кажется, что я задушил. Но я честно говорю, я люблю красивые дома и люблю, когда они красивые у меня получаются именно в выживании. Если вы любите повторять мой опыт, то тогда я показал, как это нужно делать. Как видите, у меня все получилось с первого раза. Из окон можно спокойно стреляться, а когда заходишь на территорию, то здесь ничего не мешает тебе ходить. Но и так как дом имеет трехстороннюю симметрию, мы то же самое делаем еще с двух сторон. Как можете заметить, я уже на опыте и у меня не возникает с этим проблем. У меня получается все делать с первого раза. Ну и вот такой готовый домик у нас получается. Почти готовый. Нам нужно поставить еще колючки в эти места. Для этого ставим вспомогательные треугольники, потом ставим колючки, и после этого эти треугольники соломенные можно сносить. Со всех трех сторон все одинаково. На весь дом вам понадобится 6 колючек. Вроде не так уж и много, но с лезвиями все равно могут возникнуть проблемы. Поэтому где-то на середине вашего выживания прекращайте перерабатывать лезвия. Помните те места, где у нас находятся выходы на крышу? Именно в эти самые места мы ставим наши ветряки. Всего на дом поместится 3 ветряка. ПВОшку можно кинуть в центр. Вот такой вот получился домик. Отдельную благодарность хочу выразить моим золотым подписчикам, а также всем остальным, кто поддерживает меня на бусте. Вы нереально мотивируете меня придумывать новые дома. Спасибо за просмотр и чекайте другие мои ролики. Ну а я пошел придумывать новый дом.